стихи. Дудкина Екатерина, Роберт Рождественский, баллада о зенитцах. Как разглядеть за днями след нечеткий, хочу приблизить к сердцу этот след. На батарее были сплошь девчонки, а старше было 18 лет. То утро танки вышли прямо к Химкам, те самые, с крестами на броне. И старшая, действительно старея, как от кошмара за смесь рукой, скомандовала толком: «Батарея! Ой, мамочка! Ой, родная! Огонь!» И залп, и тут они загласили, девчоночки, затрепетали в сласть, как будто вся бабья была России, девчонка в эти вдруг отозвалась. Кружилось небо, снежное, рябое, был ветер, обжигающий горяч, былиный плач висел над полем боя. Он был слышнее разрывал этот плач. Ему протяжному земля внимала, остановясь на смертном рубеже. «Ой, мамочка, ой, страшно мне! Ой, мама!» И снова: «Батарея!» И уже перед ними, посреди земного шара, левее безымянного бугра, горели неправдоподобно жарко четыре черных танковых костра. Раскатывалось их поехали полями, но медленную кровью истекал. Зеничицы кричали и стреляли, размазывая слезы по щекам. И падали, и поднимались снова, впервые защищая на его и честь свою, буквально смысле слова, и родину, и маму, и Москву.